Добрый день! Вы находитесь на канале магазина надровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится печь-камин Пехорка 6 угловая от компании Мета. Снимаем обзорное видео. Топочная дверка печи камина Пехорка 6 угловая с большим прозрачным стеклом. Ручка на топочной дверке слева, петли справа. Снизу на топочной дверке регулятор подачи воздуха в нижнюю часть топки печи камина. Сверху регулятор для подачи воздуха в верхнюю часть топки печи камина. Также этот регулятор необходим для создания воздушной завесы с внутренней стороны стекла, для того, чтобы стекло не коптилось. С левой и правой стороны печь-камин Пехорка 6 угловая имеет декоративные вставки из керамических плиток. Керамические плитки при необходимости можно заменить. Ручка печи камина имеет механизм для фиксации дверки в закрытом положении. С обратной стороны топочная дверка имеет уплотнительный шнур по всему периметру дверки, для того, чтобы дверка плотно примыкала к корпусу печи камина. Стекло к топочной дверке крепится с помощью 4 точечных креплений. Между стеклом и корпусом дверки по периметру находится негорючий шнур, который компенсирует расширение металла при его нагревании. В нижней части топки мы видим вот такую полукруглую декоративную решетку, которая закрывает стекло топочной дверки от повреждения. При открытии топочной дверки появляется доступ к выдвижному зольному ящику. Печь-камин Пехорка 6 угловая стальной. Топка по периметру защищена шамотным кирпичом. Снизу в топке чугунная колосниковая решетка. Сверху в топке отбойник пламени, для того, чтобы пламя и газы не уходили напрямую в канал дымохода. При открывании дверки также мы видим вот такую вот шторку, которая препятствует выходу дыма при открывании дверки. Также эта шторка является своеобразным направляющим для направления потока воздуха, который не дает копоти оседать с внутренней стороны топочной дверки печи камина. В верхней части печи камина Пехорка 6 угловая мы видим вырезы для выхода нагретого воздуха. Дымоход к печи камину также подключается сверху. Диаметр подключаемого дымохода 115 мм. На задней стенке, на двух задних стенках печи камина также вот такие вот прорези для выхода нагретого воздуха. Также сзади крепится шильдик с информацией о печи камине. Получить более подробную информацию о печи камине Пехорка 6 угловая, приобрести печь-камин Пехорка 6 угловая, либо заказать его установку можно на нашем сайте надровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании под видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на наш канал. Спасибо за внимание, до свидания.